Это своего рода творческий эксперимент. Этот материал написан Андреем Макаревичем, лидером группы «Машина времени». Костер. Все отболит, и мудрый говорит: каждый костер когда-то догорит. Ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода. Раз ночь длинна, то жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер взовьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, судьба хранит меня.